Ну что ж, поговорим о Видверто. Я не думаю, что это хорошая идея. Добрый день. Добрый день. И вот мы снова в студии и опять беседуем о, скажем так, неудобных вопросах. Задаем неудобные вопросы и пытаемся найти на них какие-то ответы. Я блогер Голубев Максим. И письменник Владимир Сердюк. Да, и на сегодня, кстати, мы долго думали, о чем бы поговорить, потому что, собственно говоря, животрепещущего ничего не нашли. И у меня возник вопрос. Вот часто в последнее время слышу братские народы. Кто такие братские народы? Вообще бывают народы братскими. Вот Чехия и Словакия – это братские народы? Теоретично все народы видят не имамы как была одна мама и 11 чоловіків, з яких посилась взагалі людська раса. Але чи народи можуть бути братскими. Они можуть бути сусідами, але в крайнем выпадку це это... государство могут находиться в добрососедских отношениях, но видимо понятие братские народы, ну, мне так кажется, это попытка манипуляции. Потому что вот, допустим, сербы, хорваты и боснийские мусульмане это какое-то время называли даже, может быть, друг друга братьями, но по сути ими не являлись никогда, что доказали события, скажем. Афганистан, узбеки, казахи, пуштуны э, дуже близки. Нам сдается, что между ними нет разницы, а вот так и не могут жить разом. То есть я пришел к выводу, и не только я, что понятие «братский народ» придумано было для того, чтобы манипулировать народами и в последующем захватывать территорию. Okay. То есть можно сказать, мы с вами сначала, сказать, мы с вами братские народы, потом сказать, мы с вами семья одних народов, потом сказать, мы все представители русского народа. Какая и разница? Поэтому, а какая разница? Okay. И тут же Включается э, языковой вопрос, очень хорошо помню в постановке. И Майновый, ну, в постановке, допустим, э, театра имени Франка Швейк. Там Богдан Бенюк, он разговаривает по-русски, по, ру... по украинскому, а Костяков играет по Лукаша, он разговаривает по-русски. Ну там они чех и австрияк. И тот его спрашивает, а почему вы все время со мной разговариваете по-чешски? А тут смотрят и, и так не знаю, бояш чех! И на этой, скажем так, оптимистической ноте мы, наверное, на сегодня завершим. Мне не подобается крестивый россиян. Давайте дружить домами. Давайте. До свидания.